Всем здравствуйте! С Новым годом вас, друзья! Самых наилучших вам благ, здоровья крепкого и побольше денежек. У нас начало января, город полупустой. Я уже выхожу на работу, но немножечко сокращенный такой день. Вот, я освободилась. Андрей решил заказать роллы. Я еду их сейчас забираю. Будем проводить целый день дома, отдыхать, наслаждаться праздничными денечками. Ну, я сегодня-завтра работаю, но у меня сокращенные дни, но это не мешает наслаждаться этими днями. Вот. На работу рано утром еду, город пустой, классно, так быстро доезжаю, минут, наверное, за 5-7, вообще буквально, когда раньше у меня выходило, ну, может, минут там 20-30 точно с утра. Так что поехала за роллами. Я приехала домой, забрала роллы, взяла колу, и меня ждет приятный подарочек, ждал. Цветочки. Вот они, наши роллки. Много. 4-5. Открываем. Андрюшка уже дома. Так, и тут еще соусы. Она мне такая говорит, вы будете проверяйте. А что, они упакованы всех, их же никак не проверить. Я тоже это не понимаю, когда сказал, вы как их проверять? Она говорит, хотя бы соусы, типа, проверьте. Вот. И взяла колу соевую. Все. У нас еще почему-то дома холодно очень. Мы очень тепло одеты. Я колу взяла, поставила в пакет. И у меня пакет открывался. А у нас сегодня расслабленный день. Мы уже целый день поспали, полежали и смотрим выпуск ЧБД. А он новогодний выпуск такой, там на 3 часа, поэтому лежим, кайфуем, кушаем роллы, пьем колу, отдыхаем, чилим, короче. С нами собачка сидит тоже целый день. Да, иди Кстати, сюда. Да, иди к нам, Иди к нам. иди. Иди, давай, иди. Ой, Тибусечка, ты наша, Ой, ой, Тибусечка. потягушки. Сегодня у него тоже чил день целый день. Да, с нами целый день чилим. Опа. Идем. И вот такие вот дела. Отдыхаем. Может, вечером сходим, если что, прогуляемся, да? Угу. Потому что там, в принципе-то, погода хорошая. Да, у нас потеплело, где-то Да. минус 5 на улице, вообще прекрасная погода. Угу, кайфовая. Так что можно одеть штанишки потеплее и сходить прогуляться. Вот так лежим, смотрим, кайфуем. Тимочка рядом с нами. Охраняет нас. Охраняет, да. Охранник. Далеко не убегает. Рядышком с нами находится. Продолжаем кушать. Тимочка уже на страже. Мы на спорте. Нам шейкеры подарили, чтобы мы ходили заниматься. Да, нам подарили шейкеры красивые. На колу заливать будем. Да, но мы пока чилим так. У нас Тимочка очень странный ребенок. Вот его новая мисочка. И он сидит, колдует и не может подойти ее съесть. Может, кто знает психологию собачек, почему он не может подойти и скушать свою еду? Он, знаете, когда начинает кушать? Когда я ему вот так говорю: выходи, выходи, выходи. Он только тогда подходит к миске и начинает что-то из нее кушать. Выходи, я собачке другой отдам. Я собачке отдам. Выходи, выходи. Что такое? Новая миска? Тебе не нравится? Ну, он со старыми мисками тоже так делал. Либо надо давать по одной. Тогда ест. Либо вот так. Вот почему? Почему?
Миска новая, помыла. Но он и из старых тарелочек также кушал. Интересно. Вот с пола ест, а с миски не кушает. Сидит, плачет. Хорошо, если я вот так достану. А, вот так ест. Нет, не ест. Вот так ест. Почему? Интересно. Да что, твоя лежаночка, Тимушечка? Кровать свободная, а лег именно на нее, на простыночку. Милашечка. Не любит, когда снимают и фотографируют его. А мы поехали до Леруа Мерлен покупать материал по стройке. Заедем также в Ленту, как и обещали. Надо купить Тимочке косточку. Вот. И отправимся сегодня на квартиру смотреть, какой у нас там ремонт. Ну, он еще не доделал, но он почти начат. Поэтому поехали с нами. Что ты сказал, у нас не автобус, много народа не влезет с нами ехать. Снежок идет, ага. Ну. Угу. Видите, снежок идет. Круто. Где автомобиль? А, там. Мы приехали в Леруа Мерлен. Если честно, я даже не знаю, что нам надо. Что нам надо, Андрей? Нам нужно клей, супер полимер. Супер? Супер полимер, Ага. заглушку на канализацию и затирку черную, эпоксидную на поддон. Тележечку для чего взял? Супер полимер 25 килограмм. Супер Клей. полимель? Супер полимер. Понятно. 25 килограмм это как вот такое удовольствие. Не для рук. Ты заходишь в зал, качаешься, тренируешься. Я боксирую. Ну так что для тебя стоит Я не буду мешочек? сейчас по мешку бить. Ну, а что, у тебя силы нет? Нету. Жаль. У меня есть. Может, я возьму? Давай. Я делаю. С тобой больница на больничном. Ага, точно. Ты знаешь, как он выглядит? Я уже не помню. Сейчас найдем. Когда уже закончатся наши походы в Леруа Мерлен? А начнутся покупки в торговых центрах с одеждами, с обувью. Когда? Когда? Хотя бы уже начинать технику покупать в торговом центре. Ох, как хочется. Ну, честно, я все переживаю за кухню. Что Да. когда мы захотим собирать, мы напишем мастеру, он даже не ответит нам. Да, он скажет, так, все. До свидания, мы закрылись. Мы больше не работаем. Просто хорошо. Давай. Супер полимель. А тебе нравятся камины? Хотел бы камин? Ну, не знаю. Ты знаешь, что я подумал, вот почему-то. А мы вообще рассматривали там, где телевизор будет, деревяшки. Ну, не то, как мы этот. Вы понимаете, как они? Полочки? Нет, эти рейки деревянные. Мы же из этого... Ну, я помню, там из гипсокартона. Нет? Ой, не из гипсокартона. этих, из плинтусов. Да. Но. А мы не рассматривали вообще речки? Тебе не нравится? Не помню. Что-то просто где-то недавно в ТикТоке у меня выпало. Ага. Рейки для телевизора. Я подумал, так второй тоже ничего смотрится. Угу. Надо подумать. Поняла же, да? Вот так Да, вот? поняла. Ой, хочется уже вот такие штучки покупать. Мелочевочку. Всякие там такие штуки, а не вот такие. Нашел?
Это 25 килограмм? Ты телегу далеко поставил. Слушай, тоже затирка? Здесь затирка? А мы же не в этом месте брали? Как у нас, видишь, у Марлея было. Точно. Мы брали затирку там, а теперь затирка здесь. Нам нужна черного цвета. Вот типа вот такой нам надо. Вот такой? Да, который 2200 стоит. Вот это? Обалдеть. А вот эту нельзя А взять? видишь, она, вот это килограмм, то же самое, что это 2 килограмма. А, Они все, видишь, эпоксидные, они дорогие. это эпоксидное, это что значит? Ну, нам надо это затирку Для поддона. Для да, поддона. Типа, Чтобы вода не пробегала. Да, водичка такое меньше боится. Просто я подумал, говорит, да, вы можете взять, ну, чисто на поддон, например, килограмм, и килограмм обычный, который там, я говорю, ладно, там тоже же вода, ну, сам по себе санузел, да, наверное. Ну, поняла же, типа, можно взять. Просто еще боюсь, что может отличаться черный, знаешь, быть чуть темнее, светлее. Ага. Я То уже есть надо. он имел в виду для поддона и для самого Санузла, просто санузла для для пола. Да, то есть там и там одинаковые. Хорошо, выбираем. Что, просто черную, да? Ну да. А цвет-то есть? 0,21, 0,20, 0,23. Вот какая-то черная, кажется. Цвет графит. Берем 2 таких ведерочка, потому что среди этой затирочки черного цвета не оказалось. Все, там черный и черный написано. Все, отлично. И заглушку. Ага, хорошо. Это надо, наверное, туда. Да? Остановись. А? Ты поедешь как? Шутки с 21-го года? Почему шутки? А что это? Так, если ты станешь, действительно. Не стану. Почему? Не хочу. Мне как подписчикам Все, пока. понравилось. С большими покупками идем на кассу. Так. Оплачиваем и едем на квартиру. Ну еще зайдем в ленту, чтобы купить собачке косточку. Андрюшка оплачивает покупки, а я села отдохнуть. Что-то ближе к вечеру какая-то усталость нахлынула. А вообще, честно говоря, устала гулять по Леруа Мерлен и хочу, чтобы скорее закончился ремонт. Лимонт, хотела сказать. Правда, это так выматывает. Уже 3 месяца мы делаем ремонт, и он как-то не заканчивается. Наверное, поэтому у меня такое настроение уже к вечеру. Сейчас приедем на квартиру и еще больше, наверное, расстроюсь. Увижу, что там ничего толком не готово. Капец. Выгружаем покупочки, загружаем. А штучку круглую загрузил? Да. Че, ты идешь, пока я запускаю машину? Да, везу, конечно. Бука, годы, дай, подожди. Мы доехали. Будем сейчас выгружаться и идти на квартирку. Ура! Я очень-очень-очень здесь давно не была. Ой, видите, давно не была. Не туда прицелилась. Шагаем. Так, и здесь тоже магнитик надо прислонить. Оп! Здесь правильно. Загружаем Андрея. Тепло. Можно даже сразу курточку расстегнуть. О, поменяли эту штучку. Какую? Помнишь, другая была? Да, была другая. Она была выдернута, еще оттеснутая вся была. Здорово, да. Ну, хорошо. Ничего себе, как спина что-то быстро забивается. Да? Давай мне. Ты же хотела...
Смотри, ничего не поменяли. Нет. Цветочки. Что, тяжко, да? Ты хоть тот взял? Тот? Отлично. Штучки. А Сейчас это... можем сами, да, затереть и плитку доложим. Кстати, да. Антохе, но Поможем. поможем. А что там просто затирать швы и все? Ну и все. А плитку уже что, намазюкал вот это на плиточку. Да шмякаешь на стенку. Ну, можно. Лазер включил, там по лазеру все. Шагаем. Хочется уже вот это вот все снять. Ой. Так. Заходите. Это так нужно столичку пахнет. Чем-то пахнет, да. Не знаю, как чем пахнет. Может, что каналька открыта. Свет далеких планет. Жестко пахнет. Да. Кстати, вначале это пахнет. Так, что где свет включается в нашей квартире? Непонятно. Не знаю. Плитка начата, но не закончена. Весь материал здесь. Так, говорит, поддон начал делать. Сейчас посмотрим. Так, поддон у нас черного цвета, а плиточка на стене белого. Там будет располагаться, как оно, инсталляция. Короб уже сделали, выложили. Здесь такой поддон черного цвета. И получается поддон и вот этот весь пол черного цвета. То есть такой санузел черно-беленький должен быть. Так, ну что, достаем затирку. Затираем. Что-то муж не соглашается. Я так и не нашла, где здесь свет включается, короче. Так и не поняла. Хочу сейчас курточку снять и провести экскурсию небольшую. Так, ну я сняла куртку, шапку, потому что очень здесь в квартире тепло. Я открыла окна, реально очень жарко. И хочу показать, что у нас появилось в квартире из ремонта. Это такая стенка из ламината, то есть это спальня. Отойду чуть-чуть подальше. То есть вход в спальню. Здесь такое большое окно. Вот. И получается изголовье кровати. Здесь будет стоять кровать. Здесь такая вот стенка из ламината. Цвет темный такой. Ну, нам нравится. Нам очень-очень-очень нравится, как смотрится. У нас также здесь мы сделали подоконники. Такие деревянные. Вот. Сами стены тоже будут такого легко-коричневого цвета. Будет сочетаться. То есть этот ламинат будет переходить в напольный ламинат. И по всей квартире одинаковый ламинат. Вот такого вот цвета. Вот. Еще что прикольно, когда окно открываешь. И... Ой, большое окно. И здесь такие... рамы тоже коричневые. Ну, так интересненько. Детальки, конечно, но прикольно. У нас уже соседи обжились полностью. Там вот живут уже. Вот, идем дальше. То есть это спальня. Да, тут получается еще, конечно, очень много работы. В принципе. Здесь будут свисать бра, которые мы с Таобао заказали. Здесь... тумбочки подвесные под вот этими выключателями и розетками. Здесь, собственно, кровать. Кровать хочу зеленого цвета. Не знаю почему, мне кажется, в сочетании коричневого и зеленым будет смотреться очень красиво. Ну, спальня небольшая, 10 квадратных метров. И здесь будет просто телевизор и больше ничего в этой комнате не надо. Вот. Идем дальше.
с нашей спальни мы выходим в кухню-гостиную. Потолки у нас 2,90. Здесь будет стоять кухонный гарнитур. Кухонный гарнитур уже у нас приготовленный, он стоит в другой комнате, ждет нас. Вот, кухня-гостиная — это стенка для телевизора, а здесь санузел. Санузел, пойдемте покажу, что у нас готово в санузле. Санузел такой из белой плиточки с черным полом. По левой стороне у нас будет, получается, душ, то есть мы не ванну ставим, а вот такой вот душ получается из поддона, из кирпичей мы сделаем, работник сделает. А здесь, собственно, инсталляция, и здесь будет стоять раковина такая. Здесь будет зеркало. Вот, а душ мы будем отделять такой стеклянной перегородочкой. Зайдем поближе, посмотрим. Плиточка такая мраморная. Здесь инсталляция. Здесь раковина. Здесь поддон. Санузел небольшой. Санузел где-то 3 с копейкой квадратных метра. Но пойдет. И по левой стороне у нас другая комната. Ну, как детская. Пока это здесь будет наш кабинет. Здесь у нас хранится наша кухня. Вот здесь вот ящички из-под кухни. Это стоит моя любимая столешница из мрамора. Это фартук. В одном рисунке получается. Сейчас отойду. Вот так выглядит столешница единого стиля, единая столешница. И здесь коробочки. Это моя куртка. Не знаю, куда повешать, более-менее чистое место нашла. Так, ну тут у нас вот, тут ящички, коробочки. Кухонка у нас серого цвета, матового цвета. И столешница. Рисунок мрамор. Ну, также на полу у нас весь строительный материал. Плитка, ламинат. Вот эти всякие штуки, извиняюсь, не знаю, как называются. Такие вот окна. И еще одна есть комнатка. Она при входе. Здесь у нас получается прихожая. Здесь будет шкаф для верхней одежды. А здесь такая комната, это гардеробная будет. В квартире такая планировка, что 2 санузла. Ну, пока это туалет для рабочего. Вот. А потом, здесь выведена вся канализация также. Мы потом эту всю канализацию оставим и оставим здесь для машинки стиральной. И здесь будет, получается, как гардеробная такая небольшая. Гардеробная тоже 2,5 где-то квадратных метров. Небольшая, но, мне кажется, все поместится. Сделать штанги, полочки, машинку поставить, еще полочки, повешать какое-то зеркало, к примеру. И будет, в принципе, достаточно. Там у нас прихожая будет, шкаф. Вот. То есть вот изначально вход в нашу квартиру. Заходим. Кухня-гостиная. Комната 1, комната 2, санузел. Ну, как сейчас принято говорить, 2+. Типа кухня-гостиная совмещенная. Ну, я думаю, что это 2+. Ну, может быть, просто 2, как бы. В принципе, разницы никакой нет. В квартире очень тепло. Прям очень тепло. Мы открыли окна. Здесь, там я открыла окно. Вот, в квартире тепло. А особенно еще то, что мы ламинат постелили, положили, не знаю, как правильно сказать, на стену. От ламината тоже идет тепло. Потому что, когда мы хотели стелить везде плитку, нам сказали, что ламинат все равно дает тепло. Поэтому вдвойне теплее будет здесь.
Ой, ну что сказать? Сказать, что хочется скорее переехать, обживаться, но я думаю, что это в любом случае еще, наверное, ну месяц-то точно. Месяц точно. Просто у меня скоро день рождения, и я планировала в кругу семьи, друзей отметить день рождения в новой квартире, дома, с ремонтом, с новым, чтобы было такое новоселье, день рождения, у меня юбилей. Но, по всей видимости, не получится. Скорее всего, нет. Потому что ремонт длится уже 3 месяца, и какие-то моменты, что виднеются в ремонте, только вот спустя 3 месяца. А за 2 недели, ну, тут явного результата не будет. Поэтому день рождения будем отмечать, скорее всего, в кафе, потому что больше негде. Вот, ну, ждать завершения ремонта. Собственно, вот что хотели показать. Пока, в принципе, показывать голые стены, ну, как бы я не думаю, что кому-то интересно. Просто вот показали такую планировочку и небольшие такие моменты в ремонте, которые начинают проявляться, потому что стенка буквально, вот эта стенка из ламината буквально где-то неделю назад только появилась. Вот. Конечно, хочется уже скорее переехать. Прям вообще я уже вот подустала, естественно. Я думаю, и Андрей тоже подустал, но что-то вот рабочее не хочется. Может, мы ему, конечно, сильно нравимся, поэтому он не хочет заканчивать работать с нами. Вот, не знаю, ну как-то так получается. В принципе, у нас квадратов не так уж много в квартире. За 2 месяца в любом случае можно завершить ремонт. Ну, так получается. Человеческий фактор. То одно, то другое. Ладно, не будем отчаиваться. В принципе, ремонт начат, он идет, он продвигается. Ждем. Вот, мы сейчас еще не заехали в Ленту. Сейчас съездим в Ленту. На вечер возьмем себе какой-нибудь йогурт легкий, потому что в последнее время то салатики, то пельмешки, то Бургер Кинги. Надо что-то такое полегче что-то покушать вечером. Вот. И поэтому поедем сейчас в Ленту, возьмем себе поужинать что-нибудь такое, и Тимочке обязательно возьмем косточку. Прям уже с Нового года 3-4 дня мы уже хотим скорее съездить в эту Ленту и порадовать нашего песика. Вот, поэтому едем в Ленту. Или в Ашан. Все, уходим. 2 недельки, и вот готово все. Ну, в общем, я не настраиваюсь на то, что он просто обещал, что к Новому году 100% закончит. Потом сказал, что к 16 января закончит, ну, к моему дню рождения. Но посмотрев, мне кажется, нет, не успеет за 2 недели. Поэтому я не настраиваюсь на то, что через 2 недели он закончит. Нет, скорее всего. Поэтому... Я привык людям верить. Так, 16 января уже будем сидеть на наших стульях, которые уже куплены, они там в магазине нас ждут. За столом будем сидеть и поднимать тосты за мою любимую... Тосты поднимать? За мою любимую жену. У нас даже бокалов, кстати, нет. Купим. Он нам подарит, кстати. Потому что он долго делал ремонт и скажет, вот у нас бокальчики еще. Да, думаешь? Так, надо курточку одевать и ехать. Муж обтирает меня снежком, потому что я вся в пыли. Посмотрите, как красиво снежок идет. Красивое время. Снежочек, какой красивый, кайфовый. Смотрите на фонарики. Вау. Фонарики тоже кайфовые. Классно. Если люди, кто смотрят нас с Бали, посмотрите, как классно снег идет. Даже без шапки. Тепло. Мы буквально отошли на минут 20 и уже машину вот так заснежило. Видно? Покажу. Видите? Андрюха, будешь чистить машину? Да. Ну, ладно, в заснеженный поедем. Хочется уже пожить в этом райончике. В том пожили, в другом пожили. Надо в этом пожить. Ладно, квартирка, давай. Поехали мы. Так, Тимочки, вкусняшки. А где они? Не вижу палки большие. Нашла? Такая, наверное. Ну-ка. Такая? Там было больше прям. Это куда больше копыта. нет. Это Тимкина копытца.
Ну вот тут оно по размерам, типа XL. Давай такую, Нога да? баранья большая. Давай баранью ногу. А это, видимо, что-то другое. Сэндвич большой. Ну вот нога. Что думаешь? Ну вот. Ногу А это или сэндвич сэндвич? большой. Может сэндвич, да? Или что, ногу? Вот это что-то непонятно, копытце само. Так а что, это тоже вот эта штучка какая-то, ее грызть можно, мне кажется, она пахнет. Ну, попробуй. Попробуй. Что-то запечало. Ну тут, в принципе, выбирать не из чего. Вот эта нога баранья большая. Так это же тоже самое. Ну да, вот что показывает, что тут есть. Нога баранья большая. Что, давай баранью, да, ногу? Ну, наверное, да. Понравится? Ну, по-любому. А вот это просто сэндвич. Он ее по-любому быстро разгрызет. А эту может еще все-таки она, видишь, сэндвич она помягче, как будто, а нога потвердее. Но он такую, мне кажется, норд таскает. Ну все, берем, да? Да, А это что такое? не знаю. А все, баранью ногу. Давай. Вот такую? Угу. Большую? Угу. Все, ладно тогда. Что, идем дальше, теперь нам что-нибудь повыбирать. А что закрытым, типа ночью нельзя? После 21 нельзя покупать собак, или запрещено. Везде так. Может, какие-то эти привозят товары. Я мандарины хочу. Мы еще решили взять помидорчики, потому что я увидел вот такой Цезарь соус для салата и попросил любимую жену сделать, да, Цезарь. Просто я ощущаю себя императором таким, как бы, и люблю салат Цезарь из-за этого. Из-за этого? Из-за этого. Что, мандаринки еще возьмем? Сейчас еще мандаринки выберем. Иди, смотри, лист салата выбери. Можешь сам? Да, лист салата. Я пошел как старший на салате выбирать лист салата. Так, где же он прячется, лист салата? Лист салата, лист салата. Не могу найти. Может, вы видите, подскажите мне, кто видит лист салата. Мне кажется, его тут нету просто. А, тут на помощь жены. Сам я не могу найти. Пакетик же надо. Набрали покупочек. Берем пакетик. Итак, мы приехали домой. Тимочка уже чувствует, что что-то там для него приготовили. Так у папы иди бери. Тимочка, в какой руке? В какой руке? У тебя будет спинос. Да, показывай. Что это? Что такое? Ой, сразу артистичный такой. Ой. Запах не сильный. Запах? Вообще. Ну, так, наверное, специально для собачек. Ой, как хвостиком летает. Оп. Тихо, ты небольшая будет? Так, нюхается. Понять не может. Эй, отдай косточку. Большая? Не Ну, понимаю. надо привыкнуть к ней. Привыкнуть, да, по-любому. А пока играться с ней, она только хочет, да? Угу. Чё ты? Ну, просто он такие не разгрызывал еще никогда. Поэтому у него такая какая-то интересная реакция. Да, как-то прям вроде интересно, и как будто может думать, что мы порежем ее. Он привык, кстати, кушать все мелкие какие-то детальки, да? Какой-то вообще такой. Тимочка, так это Что большая. Ее Что грызть такое? надо. Это грызть надо, Тимочка. Ладно. Ну, может, привыкнет. Короче, не знаю, мы потом расскажем, что он с ней будет его кушать, не будет. Чё?
возле нее кружит и понять не может, что надо делать. Чё, папа должен тебе помочь, что с ней? Возьми в ручки, может он с ручек как-нибудь будет. Тимофей. Первый раз вот такие вижу. Ну, может, он потом ее как-нибудь начнет грызть, потому что ту, помнишь, в Магнит Косметике я покупала косточку маленькая, которая оранжевая? Он же тоже сначала не понимал, что с ней надо делать, потом разгрыз. Но он чувствует от нее запах, облизывает. Сам чувствует у него запах. А Наташа? Запах такой вот. Чего? Ну да, вот это костей вот эти вот точно. Вот. Нет. Ну что, Тимофей, будем грызть? Будешь? Я тогда Норду отнесу ее, другой собачке отдам. Ну надо, посмотрим со временем, чего. Ну, поддакивает тоже. Тимофей. Тимочка не особо кушает эту косточку, видимо его. Тимочка лап. Тимочка, короче, не хочет кушать косточку. Вера уже просто ее ножичками обчикала вот так вот и дает ему. Короче, не знаю, он либо нет у него каких-то собачьих инстинктов. Ну, короче, он только хочет, когда ему дают уже маленькие кусочки, он кушает их. Да даже так что-то не хочет кушать. Вредный у нас, короче, он очень. А так, всем спасибо, что посмотрели. Ставьте лайки, подписывайтесь. Всем пока-пока.